Смотри, как стул висит. Паранормально. Зацените. Полтергейст. Это твоих рук дело? Если это сделал ты, дай нам знак. Зашуми чем-нибудь. Это считается? Ты слышал? Угу. Почему сзади меня где-то? Послушайте еще раз это. После того, как я прошу дать знак, слышен стук. Это считается? Ты слышал? Угу. Почему сзади меня где-то?